Здравствуйте, друзья! Сегодня я вам расскажу о травах, которые помогают при кашле. Итак, поехали. Солодка. Лечит хорошо сухой кашель. Его действие направлено на процесс образования мокроты. Образовавшаяся слизь выводится из дыхательных путей мягко. Применяет солодку в качестве натурального средства, снижающего температуру при простудных заболеваниях. Три ее свойства – это отхаркивающее, противовоспалительное и смягчающее, приводят к выздоровлению при бронхите, пневмонии, бронхиальной астме и трахеите. Цветы клевера красного. Используется для купирования приступов сухого кашля. Настой из бутонов является природным спазмолитиком, оказывает на иммунитет стимулирующее действие во время вирусных заболеваний. Принимая средства при наличии кашля, организмом вырабатывается слизь, а свойства клевера помогают выводить ее из дыхательных путей. Чабрец. Сухой кашель лечит очень эффективно. Отвар оказывает бронхорасширяющее и отхаркивающее действие. Из-за большой концентрации эфирных масел чабрец ценится в народной медицине за способность снимать спазмы, воспалительные процессы. Приготовленный чай уменьшит болезненные чувства в области горла и способствует мягкому отхождению мокроты. Во время простуды чабрец одновременно вылечит горло, устранит кашель и понизит температуру тела. Мать и мачеха. Тоже эффективно лечит сухой кашель. Отвар, полученный из листьев растения, замедляет рефлекс, вызывающий кашель, производит разжижение мокроты, которая застоялась, выводит ее из дыхательных путей. Свойство мать и мачехи оказывает на организм успокаивающее, бактерицидное и противовоспалительное действие. Шалфей. Эффективно лечит влажный кашель. Это натуральное лекарство широкого спектра. Во время простудного заболевания принимаемый отвар оказывает на организм противокашлевое действие, одновременно выводя из бронхов мокроту. Трава эффективно купирует ночные приступы, является натуральным спазмолитиком, устраняет воспалительный процесс, оказывает антибактериальное действие. Семена укропа. Эффективный при детском кашле, дополненном вязкой мокротой. Его природные свойства снимают воспалительный процесс, обладает антисептическим действием. После выпитого отвара происходит мягкое отхождение мокроты в больших количествах и очищаются дыхательные пути. Все, друзья, не болейте, будьте здоровы. До скорых встреч, до свидания.